Ветер в ночи. Пониженная. Вторая, он сам переключается, еще даже какой-то. Снега где-то 20-30. Горку что-то не заснял ни хрена. Ручей сейчас, наверное, провалимся. Чуть-чуть провалились. Зайцы, видишь, бегали? Следы от зайцев были. Это все в гору лезем. А мы с тобой как-то тут думали, помнишь, как-то тут изменить траекторию. Я не помню, куда мы тут изменяли с тобой траекторию. А, вот там дальше, да. Вот автомат чем прикольно, что он это все плавно делает, то есть не дает буксовать в машине. Какие здесь канавы и колеи, вы не представляете просто по размерам. Вторая передача. Он еще переключаться умудряется. Это не спорт. Сейчас едем на двух колесах. Колеса АГ2 стоят. Работает два колеса всего. Пробуксовки. То есть я даже не включал блокировки. Так. Где-то мы там как-то вправо, что ли? Или здесь, я уже не помню. Помнишь, это... Ну вот колею-то видно от Шрека, там можно узнать колея. Вот она идет, видишь, да? Ну да. Такие ямки, да? Ну, а ты чуть-чуть рядом. Потом где-то там как-то по-другому там и ехать. Ну ладно, уже поднимемся так вот. Как след есть. Уже гоняем на снегоходах вовсю, а тут решили попробовать, что может ветер. Ну я вам скажу, он может. Он может. Как я в принципе предполагал, что он зимой поедет круче Шрека. Потом будет снега много, когда я сравнительное видео запилю. Потому что он на поворот не тратит, ну не разрывает борт, тягу не разрывает. — 2400 оборотов и потихоньку едем. Конечно, резина Маратыча, она там хитрость в беговой. Она шире, чем по площади соприкосновения, шире, чем у этого. У шерповской родной резины. Та более скругленная. Смотри, Вов, в салон залетит. Вот это вот плавник. Очень красивый. У нас мороз. Сейчас я не знаю, где-то градусов 15, наверное. Ну, для нас это мороз. Для кого-то 50 не мороз. Так, направо туда дорога пойдет, налево туда. Так, здесь качкарник. Еще не засыпало до конца. Так, сориентироваться. Болото. Вот, я хочу показать на видео. Мне интересно самому прямо, войдет он сюда. Вот, тут болото. Я надеюсь, мы не провалимся в болото. Вот это провалимся. Вот горка. Парни, ну, я еще раз повторюсь, камера никогда не показывает, тут горка бодрая. Ну, вот сейчас попробуем. 35. Да, сейчас попробуем эту горку забраться на автомате, на 1,5-литровом моторе, на понижайке, без блокировок. Я так понимаю, он вторую включил, вот он на второй лезет эту гору. Даже я его сейчас усложню ему, сейчас попытаюсь вот сюда залезть. Не знаю, правда, это куда. Его несет боком. Он грызет. И он все равно лезет. Лезет. Потому что мы при повороте не разрываем с моста, с осей, с колес, не разрываем тягу. Так. Ну не, видно, правое колесо подбуксовывало местами, а здесь даже практически не буксовало. Вот он лезет в такой подъем. Ну а что, физику-то не обмануть. Переломка по снегу с блокировками,
с хорошей резиной. О, провалились в болото, провалились. Болото даже не замерзло еще до конца некоторые. Да, все. Ну, вот этот поворот. Вот этот поворот пропустили, поехали туда. Хорошая печка здесь стоит, хорошая печка, потому что два вентилятора на радиаторе. Один в случае нагрева двигателя дует в моторный отсек, а у одного 4 скорости реверса. Можно кидать поток воздуха на мотор, можно кидать в салон. Вот это как бы грамотно. То, что мне здесь прям зашло, понравилось, это печка вот эта салонная. И есть еще печка вторая, атосольная в задней секции. И есть печка Вибаста 5-киловаттная, ну, сухой фен. Вот это как бы печки мне нравятся. Тепло, хорошо, высоко. Единственное, после Шрека, ребят, это уже 5-й вездеход у меня в жизни. После Шрека, даже после Шустрика, ну, Шустрик, понятно, он там полноповоротный. Маневренность, да, здесь надо привыкать, сразу вам говорю, к углу поворота. И то, что он не тормозит двигателем. Если Шрек ты с горы там тормозами не пользуешься, ты воткнул вторую передачу, он просто как черепаха спускается медленно, то здесь надо подтормаживать, особенно на твердой поверхности. Ну, автомат старый, простецкий, болото, сейчас провалимся, наверное, нет? Нет. Не провалились. Не провалились, да. Балку я не успел поставить, ну, хороший свет сюда, чтобы хорошо светило. А где мы переезжали? Уже это все болото, мы едем все по болотам. Это болото, ручьи, тут можно упороться. Ребята, у нас лебедки до сих пор не стоит. У нас до сих пор нет лебедки. Да нет, что-то потрещало, но мы проехали. Ну ладно, потом покажу по озеру. Едет, как я предполагал, едет хорошо машина. Резина чуть-чуть получше держит Маратыча, но боковой уклон, прямо вот ее прям видно, тянет, вот видите, как вездеход. Прям сейчас в одном месте стащила хорошо. Не знаю, или это по переломке так получается. На Шреке такого особо я не замечал. Но снос есть. Как и у вологодской резины. Ну, вы поняли, которая там палочками сделана. Стаскивает. Вот здесь такой, блядь, рельеф хороший. Здесь качкарник, блядь. Так, оп, мы провалились. Куда-то тут ручей течет. Вон ее галер тащит. Парни, повторюсь, мы до сих пор едем без блокировок. То есть едем на двух колесах. Опять поднимаемся в гору. Туда вот на самый верх надо подняться. Блять, да падла лезет. Помнишь, мы на Шустрике, если могли подняться? В том году. Здесь, когда я вас высаживал. Да. Вот здесь я вас высаживал. Шустрик сюда не смог зайти тогда зимой. Ну тогда снега больше было. Ну да. Ну там видишь, там не автомат коробка, там это механическая. Сейчас посмотрим. Вот он. Ага, тут снег это вообще хорошо. Да ладно. Мне прям интересно стало, сколько здесь глубина снега. Кто он задумался. Здесь я и на Буране первый раз тоже не ехал. Ого! Ни Да, хрена конечно, себе. под правым колесом ты посмотри, там полметра, даже больше снега. Я Тогда думаю, что он не едет, блядь. Тогда бери левее. Тут под правым колесом по пояс снега. Нет, стоять. Нет, разгона нету. Нет,
Не надо разгон, надо блокировку надо включить. Я еще на камень полез. Блин, теперь там провалился. Да, здесь глубоко снега. Включаем блокировку-то. Волшебные кнопочки есть. Так. И посередине теперь между этим. Да ладно. Да ну нахер. Грызет, грызет, грызет. Представляешь, грызет, но лезет. Лезет, он вылез. Так. Выключаем блокировки. Он вылез. Да, что-то я уже растерялся здесь. Бурелом они снимают. Вова говорит, что ты не снимаешь эту херню, блядь. Вот это все камни. Да. Буераки, блин. Буераки тут у нас будь здоров, блядь. Вот пробраться к дому. Ну и здесь, парни, надо помаслать рулем. Помаслать рулем. Если я купил даже эту штуку на руль, вот эту, вы поняли. Потому что надо быстро перемещать рулем. О, послушай, не заглох. Вот такую штуковину купил. Сейчас покажу. Вот такая, очень удобная. Да, послушай, не заглох. Что, печка? Я не заглох, говорю. Ты заглох. Ну, я про что и говорю. Ну, сюда еще не каждый поедет в такое испытание. Скажет, да ну его в баню. Да, скажет, да ну его нафиг. Тут без опыта. О. Закрой стекло. Блядь, можешь пильнуть? Ну ее потом даже под снегохода надо спиливать будет, да? Я не вижу ни хрена. Блин, надо было сразу, Надо ее будет убирать потом. не потом, надо было сейчас прямо. О, а там таких, смотри, сколько, во. Ох, ну. Да. У нас тут все сложилось. У нас тут все сложилось, блядь. Снег пошел. И все сложилось. Надо будет делать выезд. Ну, это уже на снегоходах надо будет ехать. Ну да. И со стремянкой. Да, какую-то лестницу маленькую брать, алюминию, потому что высоко пилить приходится в некоторых местах. Почище. Ну, тут, да, тут такого жесткого леса нету. Ну, вот его отпускаешь, и тормоза. Тормоза нужны здесь 100%. Потому что без тормозов иначе улетишь на нем. Если те вездеходы все остальные тормозят мотором, то этот мотором не тормозит. Да. Не хочет он. И опять я руль до упора, и он подзаглох. Но мы добрались. Это, чтобы парни понимали, откуда машина смогла спуститься. Я вам это не записывал, не снимал, но здесь просто трешак был. Я вам серьезно говорю, здесь некоторые люди на снегоходах подняться не могут сюда. Оттуда вездеход спустился. Тяжело, но спустился. Какой здесь угол, какие там камни и пни. Ну это жесть. Включить. Бывает, потому что пониженное, повышенное переключается демультипликатор рычагом. Надо пошевелить корпусом. То есть берем руль, нагрузка создалась, рулем пошевелили и идет включение. Есть такая особенность. Подразгоним его. Четвертое. Проваливается местами, Вова. Жопа сейчас нырнула. Ну, я так думаю, что проваливается в эту
межслоевую воду. 40 километров, да? 40 километров идем. Ну, по спидометру, не знаю, я его по GPS не замерял, но мне обещали, что он калиброванный. Скорость новая. Пока не закрывай его, пока не закрывай. Доедем, я немножко поснимаю, ребята. И 50 километров в час почти.